Габаритные размеры топки. Высота составляет 89 см, глубина с учетом ручки 66 см, а ширина 45 см. Номинальная мощность отопительного прибора составляет 12 кВт. Этого хватает, чтобы обогреть помещение до 240 кубических метров. Дверца вместе с рамкой массивная, выполнена из чугуна и имеет рельефную фактуру. Глубина рамки составляет 5 см. Топка будет очень эффектно смотреться как на фоне каменной облицовки, так и на фоне кирпичной. Диагональ стекла составляет 47 см. Топка открывается за удобную ручку поворотом по часовой стрелке. Чтобы не обжечься, мы рекомендуем использовать либо перчатки, идущие в комплекте, либо термостойкие краги. По периметру дверцы из стекла проложен термостойкий шнур для улучшения герметизации. Стекло крепится на 4 металлических язычках с болтами, 2 справа и 2 слева.